Выйдя на очередную опушку, засыпанную пожухлой листвой, мы решили, ну в смысле я решил, устроить себе привал. Мы будем печь картошку, мы будем разжигать костер в лесу. В лесу у нас очень много валежника, то есть сухих, легко воспламеняющихся веществ. Это, конечно, не бензин, но если вот эта кучка сейчас воспламенится, одной пожарной машины будет мало. И, собственно говоря, летние пожары в Московской и Ленинградской областях, ну и вообще по территории России, это очень хорошо демонстрировали. Но об этом поговорим чуть позже. Пока собираем дрова. Выбрав место и насобирав вот мелкого валежника покрупнее, вот на этом самом месте мы сейчас будем разводить костер. Глядя вот на вот эти синие дрова, задумаешься, отчего же они синие в разрезе. На этом самом месте, этим самым ножом, мы сейчас очертим площадь, на которой будем разводить костер. Очертив поле деятельности, мы сейчас поднимем дерновый слой почвы, стараясь не нарушать травяной или в данном случае лиственный покров. Сняв верхний дерновый слой и разложив его по бокам от будущего кострища, я считаю нужным чуть-чуть углубить ямку. Углубившись где-то на глубину ширины ладони, я считаю, что этого вполне достаточно для небольшого костра, который мне понадобится. Валежник мне собран. Осталось дело за малым. Сложить и развести костер. Сложив такое подобие ведьминого костра, все на том же месте, мы приготовили мелкие дрова, и у нас уже давно готовы более крупные дрова. Как раз и пойдут на угли. Сейчас поднесем спичку, и все это заполыхает. Без бензина и без прочих легко воспламеняющихся вещей. И без бумаги. Она здесь тоже не нужна. Это обыкновенный пионерский костер формы шалаша. Итак, вооружившись обыкновенным коробком спичек, достаем спичку. Коробок ставим. Очень хорошо, что ветра нет. Подносим спичку куда-нибудь в центр. А еще лучше все-таки в несколько мест. И все. Костер, будем считать, загорелся. По крайней мере, я уверен, что он сейчас разгорится. Можно сразу подкладывать такие вот относительно маленькие. Я намеренно не использую листву, которая очень легко горит, вроде бы как, казалось бы, из-за которой, как наше Министерство чрезвычайных событий
Говорит, много у нас лесных пожаров. Но люди забывают одну простую вещь. Листва не только хорошо горит, но и очень хорошо и сильно дымит. У нас сейчас по учебному плану не сигнальный костер, а костер для согрева и приготовления пищи. Ладно, извиняюсь, я буду экономить пленку. Подождем, когда у меня будут угли. Ну, глядя на такую картину, можно сказать, то, что процесс углеобразования идет полным ходом. Но не будем ему мешать. Выковырив из углей на проверку несколько картофелин, я пришел к выводу, то, что можно вырвать все. Чтобы оно не остывало, оно лежит в ямке. Человек может смотреть бесконечно на три вещи. На то, как другой работает, на воду и на костер. Итак, выглядит мой обед. Есть еще кусок хлеба. Так выглядит перед лёгким картошкой. Или которая жарилась, а не пеклась. Ну, в принципе, то же самое. Вот так вот выглядит. Хорошо пропечен. Вот сразу подножкой. Вот пока я ломал, уголек чуть-чуть посыпал. Вот сейчас и позавтракаем. Пообедаем. Дождавшись того момента, когда крупные дрова прогорели, мы собрали все разлетевшиеся угольки и часть пожухлой листвы в нашу ямку. Тем самым заметая следы, так скажем, и предотвращая возможность возгорания. То же самое листвы. Потому что если все это будет тлеть, возможен как раз тот самый пожар, о котором предупреждала МЧС. Сейчас все это дотлеет, и мы можем завершить эту эпопею и двинуть дальше. Проведя с кострищем несколько раз подобную процедуру в поисках вот таких вот очагов возможного возгорания, мы добились того, что этих очагов почти не осталось. С ними мы поступили вот так вот. Сейчас подождем еще какое-то время. И так назад. В полной уверенности, что
Это холодные угли, от которых невозможно никакое бы то ни было возгорание. Мы завершим эпопею с разведением костра в пожароопасном месте, в лесу. И еще раз прошуровав угли, не обнаружив в них очагового возгорания, мы возвращаем на место изъятую землю. Тем самым предотвращая случайное возгорание, так как воды у нас нету, чтобы залить все это дело. И таким нехитрым способом восстанавливаем поврежденный дерновый слой. После чего берем то, что мы когда-то изъели отсюда. Немножко. Я не знаю зачем и кому это нужно. После чего можно смело сказать: здесь ничего не было. И со стороны, если не знать то, что здесь что-то было, то их почти незаметно. Почти. Но перед нами не стояла цели стопроцентной защищенности от преследования. То есть я этим хочу сказать, если присмотреться, то, конечно, заметны следы, то, что здесь что-то было. Но, кажется, пошли осадки. Дождик, дождик! Прячемся и бежим дальше.